Уже в это воскресенье коммунальщики отметят свой профессиональный праздник. У нас в городе в сфере ЖКХ трудится 231 человек. Из них 85 дворников, 70% из которых на этом поприще работают более 10 лет. Текучка кадров есть, но много зависит от бригадира. Героиня нашего следующего сюжета Любовь Сухаревич – одна из лучших. Под ее началом трудится 13 человек. И вот уже 7 лет состав ее бригады остается неизменным. Работа дворников начинается еще до восхода солнца. Вот такие они будни коммунальщиков. Несмотря на погоду за окном и в дождь и снег, всегда на своем посту. Каждое утро, когда многие только выходят на работу, люди в ярко-оранжевых жилетках уже вовсю трудятся. Ведь дел тут не в проворот. Зимой очистить тропинки от снега и льда, осенью от листьев. В общем, в любое время года работы хватает. Любовь Федоровна уже 14 лет в сфере ЖКХ. В ее бригаде 13 человек. Коллектив, говорит, дружный, сплоченный. За порядком следят на совесть. Мимо ни одна бумажка не пролетит. Сама она попала в эту профессию случайно. Обстоятельства так сложились. Хотя за плечами медицинское образование. Работала и в Березовской больнице и в скорой помощи. Но и это не весь послужной список. В ту пору, когда на территории города была воинская часть, 11 лет проработала в стройбате. Сейчас же те времена ей часто снятся. У ну, нас здесь свои трудности есть. Конечно, не совсем такая благодарная работа, но мне нравится за то, что на свежем воздухе, за то, что с людьми вот так вот. Очень приятно бывает, знаете, утром бегут люди на работу, бегут ребятишки в школу, здороваются, и тепло на душе становится, что ты кому-то нужен. И это хорошо. Но и прошлые навыки помогают в нынешней работе. В памяти случай, когда у парня прямо во дворе начался приступ эпилепсии. Пока ждали скорую, Любовь Федоровна оказала первую помощь. Так что в списке праздников у женщины не только день работников ЖКХ, но и медицинского служащего и день строителя. Вот такие разносторонние люди трудятся с нами бок о бок. Юлия Афанасьева, Николай Уткин, Сосновоборск. Наши новости.